Чувствуете, какая красивая еврейская музыка? Так под красивую еврейскую музыку надо читать красивые стихи с юмором. Стихотворение называется «Без заковык». В нашу больницу ходит молва, столетняя как-то за старушка зашла. Слушай сюда, сынок пирожок, ты бы старушке немного помог. А не видел ты здесь глазняка, окулиста? Тут он наверняка. А еще мне нужен зубнюк. Тоже здесь стоматолог зовут. А если бабуля вам нужен говнюк, так это я, проктолог, ваш друг. Приходите ко мне тоже. Сделаю все, что вам поможет. И гинеколог у нас, кстати, есть. Сказать по-вашему могут съесть. Да. Прекрасен детский язык. Все понятно, без заковырок.